Я в глаза твои, как в зеркало смотрюсь. Я с детства мечтал стать артистом, и вот до сих пор мечтаю стать артистом. О возможных вариантах другой профессии я никогда не думал. И дай бог, чтобы мне удалось пропеть еще немножко. Отражение потерять свое боюсь. Мне очень повезло в том плане, что я занимаюсь своим любимым делом и зарабатываю на хлеб. Прежде всего, быть артистом — это огромное счастье. Это огромное счастье. Словно солнце в мире не было до нас. Я очень благодарен своим родителям за то, что сейчас мне удается кусить это удовольствие, побывать на сцене, петь для зрителей. Это все благодаря моим родителям, моей бабушке и дедушке. Они когда-то возили меня в детскую музыкальную школу, когда мне было 5 лет. Точнее, бабушка, несмотря на то, что у нее ноги больные были, она постоянно водила меня в школу. И сейчас пожинаю плоды благодаря им.